Если ты знаешь эти слова, то у тебя точно или примерно уровень А2 в русском языке. Всем привет и добро пожаловать на мой канал! Если вы здесь впервые, меня зовут Алина, и я помогаю тем, кто учит русский язык как иностранный, заговорить на нем более уверенно и естественно. Предлагаю вам сегодня пройти тест на знание некоторых слов, которые относятся к уровню А2. Я буду давать описание или картинку, или то и другое, а вы в соответствии с этим попробуйте догадаться, что я имею в виду. Если не сможете отгадать все слова, не переживайте, воспринимайте этот тест как игру, поскольку очевидно, что определить уровень владения языком по нескольким словам невозможно. Как минимум сможете добавить кое-что новое в свой словарик. Но если не отгадали слово по моему описанию, но знали его, все равно засчитывайте себе это в плюсик. Можете, загадываю просто плохо. Если эти слова вам покажутся слишком легкими, тогда после этого видео можете перейти к другому и пройти тест на знание слов уровня B2. Активируйте субтитры, если они вам нужны, а мы начинаем. И начинаем мы с приятного. Как называется поездка, которую мы совершаем во время отпуска или каникул? То, что нравится практически всем, чего мы обычно ждем с нетерпением, чтобы открыть для себя что-то новое, интересное, чтобы открыть для себя мир. Это называется путешествием. Глагол «путешествовать», а человек, который путешествует – путешественник. Пример. Я собираюсь отправиться в большое путешествие, и ничто меня не остановит. Чем больше путешествий будет в моей жизни, тем больше впечатлений я смогу получить. А вы любите путешествия? И если да, то как часто их совершаете? Делитесь в комментариях. И не уходя далеко от путешествий. Как называется место, к которому многие во время отпусков ездят летом? То, что является частью Мирового океана. Соленая водичка, в которой мы так любим купаться. И это море. В этом году я поеду на море целых 2 раза. Отпуск не отпуск, если ты не едешь на море. Не в моем случае, но для многих людей так и есть. И вот представьте, вы так сильно хотели на море, так долго этого ждали. И тут вам говорят: вот билеты, ты едешь на море. И первое, что у вас появится на лице, это улыбка. Вы услышали то, что принесло вам радость, и улыбнулись. Когда я вижу улыбку на лицах людей, мне самой хочется улыбаться. Вид одежды, которую чаще всего носят летом. Да и зимой тоже, просто зимой ее обычно надевают под более теплую кофту. Она без рукавов, да вот она сейчас на мне. Как называется этот предмет одежды? Это футболка. Футболка – самая удобная и практичная вещь в гардеробе. А как называется сооружение, которое располагается над каким-то препятствием? Над рекой, над дорогой, над железной дорогой. И соединяет 2 части пути. Это мост. Чтобы попасть на другую сторону реки, нужно пересечь длинный мост. Теперь еще одно сооружение, но которое расположено в здании, чтобы поднимать людей на верхние этажи. Это не эскалатор, тот, который со ступеньками, а кабинка, в которую вы входите и которая везет вас наверх. И это лифт. Несмотря на то, что в этом здании 50 этажей, лифт едет с очень высокой скоростью. Дальше. Как называется сумма денег, которую человек добровольно может оставить в ресторане, в отеле, в парикмахерской, чтобы отблагодарить персонал? Это та сумма, которая не включена в чек. Ну, смотря где, у нас, по крайней мере, нет. И это чаевые. А теперь посмотрите на разнообразие вот этих вкусняшек. У нас здесь есть малина, клубника, голубика, ежевика, смородина. А все вместе это не фрукты, нет. Это ягоды. Обычно ягоды растут на кустах. И их часто можно встретить в дикой природе. Какая у вас любимая ягода? Я бы на первое место, наверное, поставила голубику, хотя я все ягоды люблю. А неподалеку от кустов с ягодами могут расти
розы, пионы, тюльпаны, ромашки, гортензии, лилии, ирисы. И это все вместе называется цветами. Один цветок – много цветов. Цветок – единственное число, цветы – множественное. Когда человек говорит что-то смешное, забавное, при этом не всегда подразумевает, что то, что он говорит, правда. Возможно, он это сказал просто, чтобы другие посмеялись. Так вот, что он делает в этот момент? Какой это глагол? Это глагол «шутить», а существительное «шутка». Он слишком часто шутит, и когда пытается сказать что-то серьезное, никто ему не верит. Все продолжают думать, что это шутка. А как называются знаки для обозначения чисел? 1, 2, 3, 4, 5. Это цифры. Объект, в котором можно увидеть свое отражение, называется зеркало. Каждое утро я смотрю на себя в зеркало, чтобы понять, насколько все плохо. А теперь, знаете ли вы, как называются произведения искусства, на которые мы обычно ходим смотреть в галерее, на выставке? Вот одну такую вы можете видеть за моей спиной. Это картина. Если вы знаете слово «картина», то, скорее всего, слышали и слово «картинка». Чем они отличаются? Картина – это, как я сказала, произведение искусства, то, что нарисовано художником. А картинкой мы называем маленькие рисунки, например, иллюстрации в книге или картинки в интернете. Еще мы так можем назвать фотографию, в основном на которой изображены не люди, а пейзаж, архитектура, животные и так далее. Теперь предмет, с которым мы ходим в магазин. Вернее, берем в магазине, или нам дают его в магазине, чтобы мы туда сложили свои покупки. И это пакет. На кассе в магазине всегда можно купить пакет, если вы не взяли с собой никакую сумку из дома. И последнее. Как называется способность мозга хранить информацию? Она может быть краткосрочной и долгосрочной. Чтобы в голове отложилось что-то надолго, требуется много повторений. Я не раз вам говорила об одном из золотых правил изучения иностранного языка – повторений. Так вот, повторять нужно для чего? Для того, чтобы запомнить. А способность мозга хранить информацию и при необходимости пользоваться ею – это память. У моего друга очень хорошая память. Он никогда не забывает о том, что когда-то выиграл у меня в монополию. Итак, сколько правильных ответов вам удалось дать? И много ли было незнакомых для вас слов? Пишите об этом в комментариях. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк и подписывайтесь на канал, если еще не подписаны. А я вас, как всегда, благодарю за просмотр и желаю всего хорошего. Пока-пока!